привет! Сегодня мы разбираем песню группы Лейся, песня «Стучит дождик». Вы закрыли плотно ставни от дождя или от меня. Только нашу с вами встречу этот дождь не отменял. Он стучался к вам в окошко 5 минут и ровно час. Ни ответа, ни привета не дождался дождь от вас. Кап-кап-кап, стучит дождик, кап-кап-кап, стучит дождик, кап-кап-кап, стучит дождик, к вам стучится дождь в окно. Тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук, стучит дождик. Это дождь меня у вашей, у калитки повстречал. Я просил, чтоб он смелее к вам в окошко постучал. Вот идет уже неделя, дождь стучится к вам в окно. Ни ответа, ни привета не дождался все равно. Кап-кап-кап, стучит дождик, кап-кап-кап, стучит дождик, кап-кап-кап, стучит дождик, к вам стучится дождь в окно. Тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук, стучит дождик, тук-тук-тук, стучит дождик. Значит, смотрите, песня медленная, но она экспрессивная. То есть вот первую часть песни играть вот можно простым перебором. Вот вы закрыли, вот этот, который, помните, мы вот этот вот перебор. Вот я покажу специально вот его долго. И вот вы закрыли плотно ставни от дождя. И так далее. Постепенно можно перейти немножко вот вместо вот этой струнки, как я уже говорил, можно немножко ударчик делать. Вот вы закрыли, и он стучался в окошко 5 минут. То есть делайте немножко ударчик, вот как бы вот такой вот. Если получается. Если не получается, просто переборчик. Вы закрыли плотно ставни от дождя и так далее. Припевчик тоже играется. Кап-кап-кап, стучит дождик, кап-кап-кап. То есть именно по переборчику. И вот, ну, можно, допустим, играть куплет переборчиком, а уже в припевчике начинать вот немножечко давать такой ритм. Кап-кап-кап, стучит дождик, кап-кап-кап. Немножечко ритм. Дождик, кап-кап-кап. Вот, стучит дождик. Вот. То есть вместо вот этой струнки ударчик делаете. Аккорды, ребята, очень простые. Значит, ля минор. Вы закрыли плотно ставни. Потом ре минор идет. То есть идет обычный квадрат. Потом ми мажор. И вот первая часть запева. Потом опять ре минорчик. Ми мажор идет. Вот. Это вот что касается первого куплета запева. Припев играется, также начинается с ля минора. Кап-кап-кап, стучит дождик, кап-кап-кап, стучит дождик. Потом ре минор, то есть идет тут соль, который можно вот как так вот взять, вы знаете. Вот. Кап-кап-кап, стучит дождик,
дождик, кап-кап-кап, стучит дождик, ре минор, та-та-та, и ми мажор. Аккорды вот берется. Но я хочу сказать, чтобы для разнообразия песни вот, можно вот таким образом первую часть песни вы играете вот в этой позиции, в этом регистре. Вторую часть песни вы играете вот в этом регистре. То есть с пятого баре берете на пятом, вот, тоже здесь берется ля минор, вот тут он берется, вот он берется на пятом ладу. То есть вы играете все уже с пятого лада. Это для разнообразия вот звучания, вот регистра какой. Вот, вы, допустим, первый сыграли куплет вот здесь, а второй уже вы куплет вы начинаете. Это дождь меня у вашей у калитки. То есть, как я вот сегодня сыграл, я также вот сыграл здесь, а потом сыграл здесь. Можно сыграть наоборот. Допустим, первую часть песни вот здесь вы играете, в этом регистре. Вы закрыли плотно ставни от дождя и от меня. И здесь же припев кап-кап-кап, стучит дождь, кап-кап-кап. То есть вы здесь. Вторую часть играете здесь. Это дождь меня у вашей у калитки. Или наоборот, или там. То есть каждый исполнитель себе выбирает какую-то вот свою сторону, вот как ему. У каждого свои, как я уже говорил, почерк своей игры и так далее. Там, вот. Это что касается аккордов. Ну что еще? Заканчивается песня. Вот вы берете, вот, допустим, ми мажор, вот тут вот берете. Можно вот тут его взять, можно его здесь взять. Он стучался к вам в окошко 5 минут и ровно час. Звучит оно, это один и тот же аккорд. Здесь это септаккорд немножко измененный, и вот здесь вот немножечко звучание другое. Ну, вы ориентируетесь уже, как вам, кому там, как лучше будет. И заканчивать песню можно просто вот таким лесенкой, сходом. Ну вот на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и жмите колокольчик, чтобы не пропустить наше новое видео. Желаю удачи!